Сегодняшний снег, 6 апреля 2021 года. Идет снег в Саратове. Историческое событие. Надо запомнить это время. Ну, теперь это уже точно историческое событие стало. Вон люди идут под зонтиками, в масках, но под зонтиками. С неба падает снег. Ну, вот такой город у нас. Даже холодно, даже руки замерзли, как зимой. Рукам холодно.